2 июня 2017 года вышел приказ 939 об уменьшении письменной нагрузки на врачей. Что я могу сказать по этому поводу? Конечно, как вы видите, нагрузка на нас уменьшилась действительно. У нас сократились многие журналы. Например, многие дублирующие друг друга журналы. Журнал оповещения о чрезвычайных ситуациях, журнал по гражданской обороне, журнал телефонограмм от медицины катастроф, журнал повторных обращений, журнал выдачи справок, журнал отказов от госпитализации, ну и некоторые еще другие. Это то, что я вспомнила вот так навскидку. В канун празднования Дня медицинского работника Министерство здравоохранения подготовило приказ о мерах по сокращению объемов медицинской документации в медицинских организациях. Приказ направлен не только на снижение нагрузки на медицинских работников, но и прежде всего для улучшения контактирования между медицинским работником и пациентом. Медицинская карта пациента, получающего медицинскую помощь в амбулаторных условиях. Сейчас по новому 939 приказу Минздрава Республики один раз в год на всех врачей одно информированное согласие. Это, конечно, сократит работу. Потому что поток больных поступающих, после них как бы заполнение документации всегда идет. Там остаешься после работы, иногда дежурство, по вечерам пишешь то, что не успел в дневное время. Отношусь, конечно, положительно к этому приказу, так как в последнее время наблюдалась тенденция повышения количества бумажной работы. Убираются, например, вот эти журналы, там определенные этапные эпикризы, вот эти, то работы, конечно, станет намного меньше, будет больше времени уделяться непосредственно контакт именно с больным. Министр здравоохранения приказанан бихиги билигин үлебит намно кычата дек кашап. Бу балыга сатачы ырыхактарга холобура бу медицинской карталарыгар бихиги билигин удовлетворительный состояниялак боллактарына 1-2 күнгө бирде дневник сурьер боллубут.